Что делать, если случилась супружеская близость во время поста? Бисмилляхи рахмани рахим. Если случилась супружеская близость, то они оба совершили перед Всевышним грех. За этот грех они оба должны покаяться. Плюс до конца дня из-за уважения к этому дню им нельзя ни пить, ни есть, хотя их пост испортился. Как только месяц Рамадан закончился, они оба, муж и жена, должны возместить этот день, и еще на мужа ложится кафарат, искупление. 2 месяца подряд он будет поститься. Если он не в состоянии, слабый или же болеет, то есть если он не относится к той категории, которая может 2 месяца подряд поститься, то он должен накормить 60 нуждающихся. И это кафара, искупление, ложится только на мужа, а не на жену. То есть только муж обязан выплатить кафару, жена не обязана. Она возмещает этот день и кается. Он кается, возмещает этот день и кафара. Имам Навави, рахимахуллах та'аля, в книге Аль-Маджму' Шарх аль-Мухадзаб, в 6 томе, 331 странице говорит, после того, как он привел все мнения в этом вопросе, «Валь асаху» более правильным является «Аль-джумляти» в общем, «Вуджубу кафаратин вахидатин алейхи хассатан ан нафсихи факад», что всего в такой ситуации ложится только одна кафара на него, то есть на мужа, и он эту кафару будет выплачивать за себя. «Уаннаху ла шай'a аляль мар'ати», и что на женщину ничего не ложится. То есть женщина не обязана выплачивать кафару. Она только возместит пропущенный день. В этом вопросе мы ссылаемся на то, что когда такое случилось во время посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассаляма, он, зная эту ситуацию, возложил на мужа, то есть на того, кто совершил это, искупление кафара, и не упомянул его жену. Вальхамдулиллахи раббил аламин.